Чотири закони про засудження комуністичного та нацистського режимів в Україні, які, зокрема, забороняють пропаганду радянської символіки, опубліковані в травні 2015 року. Диктують і зміну назв вулиць. В Слов'янську над цим питанням працює спеціально створена комісія. Справою членів якої є виявлення радянської символіки на будівлях та установах, укладання переліку вулиць, що потребують перейменування та інше. З офіційного боку справа йде. Про швидкість дій сьогодні не говоримо, але вельми складним залишається. Процес обговорень, і поки історики та члени комісії радяться та проводять досліди біографії видатних земляків, громада в більшості свої ні сном, ні духом не знає подробиць самих законів про декомунізацію. Слов'янці з подивом вислуховують інформацію про короткі терміни на виконання закону. Управлінців одразу ж цікавить фінансова сторона питання. А пересічні громадяни або невдоволені державною ініціативою, або настільки заклопотані власними проблемами, що вважають, що перейменування вулиць прерогатива виключно органів місцевого самоврядування. Какие названия должны звучать, по вашему мнению? Ну, это, р... пускай решает, он, его совет есть, там, люди про должностях, и пусть решают. Я против, чтобы это... переименовали. Да? Ну да. Надо избавиться от советского прошлого и переименовать улицы типа Ленина, Октябрьской революции в какие-нибудь там Шелковечная, Содовая, и Соборная. И других много, это не самое первое, вот и все. Какие бы улицы стоило переименовать в Славянске? Никакие. Оставить. Оставить. Конечно. А почему вы считаете, что необходимо ну, вот как-то забыть про этот закон? Не считаю нужным вообще. Это история. Зачем? Это трата денег. Да, все. Из соображений экономии или из соображений сохранения истории? Та история. Есть улицы, которые исторические, а есть такие. Ну и все равно связано с финансами. Именовывать все равно придется. Какие бы хотелось, чтобы звучали названия? Ну, честно, я об этом не задумывалась. Мне все, все как было, меня вполне устраивало. То есть. А то, что кто там какие законы принимает, ну, с нами же не считаются. Какие бы хотели, я чтобы... Я считаю, что это самая большая глупость. Переименовывать улицы, переименовывать города. Я считаю, что это самая большая глупость. Из соображений экономии или да. из. Да. Политически уже политика осталась, какая была раньше, осталась раньше, какая будет, будет никто не знает. А, а переименовывать это страшная глупость. Как относитесь к этому закону? И если переименовывать, то какие бы названия должны были звучать в славянске? Украинских политиков, деятелей, или, может быть, славянских звезд, да, вот каких-то местных? Можно без комментариев. Не нравится. Я, конечно, против. Советского позже нужно уходить. Так, но если уходить, значит, переименовывать улицы. Ну, я не знаю. Я понимаю по-простому, как я вам скажу, что нужно, чтобы оставалось все на своих местах. <говорить> Мы же привыкли, всю жизнь прожили по старым именам. Как улица называли? Октябрьская революция там, это Шевченко. Отчасти отрицательно, потому что надо сначала что-то сделать, а потом что-то менять. Исторические названия могли бы быть актуальными в «Славянске». Не знаю, Грушевского, там, ну, еще много таких. Ну, кого, к примеру, исторические деятелей каких-то украинских, или не обязательно украинских, а славянских, вот в этом плане, кого? Ну, можно и украинских, там, какого-то Гетьмана, не знаю. Ну, вообще, да, украинских, наверное. Какие бы вы считаете, что необходимо было бы, возможно, заменить улицы, и какие бы хотелось бы названия видеть? А, ну, только не коммунистические. Это наше прошлое. А у кого нет прошлого, у того нет будущего. И поэтому я считаю, что все как было, пусть так и будет. Просто нужно уроки какие-то извлекать из того, что произошло. И все.